А зараз повертаємось до того, що вже звучало сьогодні. Ми там спойлерили, що так, ми поговоримо про те сьогодні, як відповідати на складні запитання людей, котрі не вірять в Бога, котрі, можливо, провокують вас цими запитаннями. На такому розуміється Льоша, тому ми запрошуємо його для того, щоб розкрити ще одне запитання. Дорогие братья и сестры, вот так будет лучше. Дорогие братья и сестры, рад быть с вами снова. Я обещал в прошлый раз, что остался один вопрос из того списка, который был, и мы сейчас на него ответим. Задавайте вопросы, чтобы они были. Можно было сегодня поговорить, конечно, про Рождество, какие вопросы сейчас обсуждаются в нашей среде, какие ответы мы даем людям, которые нам задают через разные каналы, через церкви, чаты и так далее. Но если Господь позволит, то в следующий раз, может быть, мы рассмотрим часть вопросов, касающихся Рождеству, по линии апологетики. А сегодня мы с вами ответим на последний вопрос того списка, который висел в чате и который нуждается в дополнении, вероятнее всего. Значит, вопрос у нас звучал таким образом. Вопрос номер 6. Про яких духів, що їм проповідав Ісус, іде мова в 1 Петра 3 глава 19 стих. Так вот, чтобы рассмотреть этот вопрос, нам вначале нужно условиться с таким вот условием, с таким предположением, что читать нужно то, что написано. Я вам уже говорил много раз об этом, что когда мы рассматриваем какое-то место, первое, что мы должны сделать, прочитать так, как оно написано. Потом, исходя из того, что написано, мы можем сделать определенные предположения, говоря, что это предположение. И вот таким образом мы выйдем на какое-то понимание этого места. Это место одно из самых таких обсуждаемых. Там много людей спорят на них, потому что это связано с жизнью после смерти. Есть у нас категория людей, которые не верят в то, что есть жизнь после смерти, что человек умирает навсегда, а потом, может быть, будет восстановленный. Поэтому вот это один из тех вот моментов, которые нужно нам разобраться, вникнуть и использовать в своей жизни. Значит, полный контекст этого места звучит таким образом. Потому что и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши, праведник за неправедных, быв умерщвлен по плоти, но ожив духом, которым он и находящимся в темнице духом, сойдя, проповедовал, некогда непокорным, ожидавшим Божьему долготерпению во дни Ноя, во время строения ковчега, в котором немногие, то есть 8 душ, спаслись от воды. Вот это место. То есть, каким духом проповедовал Иисус, Христос. Давайте еще раз, с самого начала будем рассматривать этот момент и это разберем. Значит, потому и Христос, чтобы привести нас к Богу, однажды пострадал за грехи наши. То есть, было такое время в истории, когда наш Господь умер на кресте и воскрес, дав возможность нам обрести спасение. Но первая фаза «пострадал за грехи наши» произошла однажды. То есть, говоря «однажды», предполагается то, что в будущем этого не повторится. Это какое-то одномоментное какое-то событие в истории, которое случилось. «Однажды пострадал за грехи наши». Праведник за неправедных, потому что он был праведник, не имеющий греха, мы родились с этим жили, то есть неправедные. Быв умерщвлен по плоти, но ожив духом. То есть он умер на кресте, но написано «ожив духом». Разбойнику, который рядом с ним висел на кресте, он обещал быть в раю сейчас. То есть помните, «ныне будешь со мной в раю», он сказал разбойнику. «Ныне» — это значит прямо сейчас. Там тоже есть определенные моменты споров с запятой, когда нужно ее ставить. Но суть здесь говорит о том, что в момент, когда он был умерщвлен плотью, он был жив духом, то есть духовной составляющей. Вот этой духовной составляющей он и находящимся в темнице духом, сойдя, проповедовал. То есть есть какое-то место, где есть духи, они находятся в темнице, и они нуждались в том, чтобы им была сказана проповедь. Эта проповедь не осуждение, но между тем она
произошла когда-то однажды в этом мире, в том мире. Почему он не проповедовал им по плоти? Потому что царство то духовное, и проповедовать там надо было духом. Поэтому очень хорошо совпало с тем, что он без плоти, сойдя туда, он им проповедовал. Кто это? Он объясняет, Петр, таким образом: некогда непокорным, ожидавшему их Божьему долготерпению. То есть были люди, которые были непокорны Божьим словам. То есть Бог им говорил: сделайте вот так, они делали по-другому. И это не могло быть до конца, это до определенного срока. И вот когда этот срок пришел, то вот эти непокорные, они были наказаны Божьему долготерпению. Бог их долго терпел. Это было во дни Ноя. Категория этих людей относится ко дню Ноя. Во время строения ковчега, то есть вот пока строился ковчег, была проповедь, вот столько им проповедовалось. Но они не захотели слушать. В котором немногие, то есть 8 душ спаслись от воды. То есть, говоря, что духи были в темнице, кто эти духи? Это определенная категория людей, которые жили во времена Ноя. Бог им обращался о покаянии, но они проигнорировали вот эту весть и погибли, быв утоплены. Но когда они умерли плотью, они оказались в темнице, вот этой группой, и были этой группой до той поры, пока туда не пришел Иисус Христос. И им проповедовал. Вот это то, что написано. Теперь давайте предполагать. Это уже пошли предположения. Здесь не написано о том, что есть чистилище. Есть люди, которые берут это место, чтобы оправдать учение о чистилище. Здесь не написано о том, что после смерти можно покаяться. Тут этого не написано. Здесь не написано еще и других разных вариантов, которые сейчас создаются в разных традициях разных церквей, чтобы рассказать о том, что можно не спешить. Это место как раз говорит о том, что надо спешить, потому что Божье долготерпение закончилось тем, что эти духи оказались в темнице. Темница – это место наказания. Но что здесь интересно? Это то, что это какая-то небольшая группа людей. На фоне всех остальных людей, кто умерли. Где эта темница? Если это темница с духами, то это темница определенно в преисподних местах земли. Но мы не можем утверждать, что это ад. Потому что в преисподних местах земли, по словам Иисуса Христа из Луки 16 главы, вы знаете, есть еще лона Авраамова. Это место, которое ассоциируется в еврейском народе с раем. Местом успокоения праведных душ, вот так. И Христос назвал его лона Авраамова. Поэтому, когда Он сказал разбойнику: ныне будешь со мной в раю, и оказался в темнице вот в этой, то вполне возможно, что это одна из частей лона Авраамова была. Зачем им было проповедовать? Вот это интересный момент. Потому что, наверное, их решение было не до конца завершено. Почему? Потому что есть определенный момент, который был во времена Ветхого Завета, на который редко кто обращает внимание. О том, что спасение, или, скажем так, прощение, покрытие грехов, оно достигалось через обряд. То есть мало было верить. Люди спасались в Ветхом Завете верой. Если вы знаете, Евреям 11 глава нам это очень хорошо рассказывает. Но в Ветхом Завете был еще один интересный момент, который говорится Евреям в 9 главе, 22 стихе. «Да и все почти по закону очищается кровью. Без пролития крови не бывает прощения». То есть для того, чтобы человек обратился к Богу и покаялся, он это должен сделать до смерти. Ему еще надо было принести за себя жертву животное, потому что без пролития крови не бывает прощения. А вот теперь мы приходим к одной интересной вещи. Такая версия есть интересная. Почему люди, которые во времена Ноя не сели на корабль и были утопшие, собрались в одно место, и специально для них проповедовал Иисус Христос после смерти? Почему это было сделано? Может быть, связано с тем, что как раз не выполнена была до конца эта фаза спасения. Фаза спасения должна была включать в собой веру, исповедание, жертвенное животное.
Давайте себе представим ситуацию такую, когда начинается дождь и начинается подниматься вода, а Бог закрыл ковчег рукой своей, ковчег Ноя. И эти люди, которые вокруг еще были, они могли плавать, могли использовать какие-то подручные средства, могли использовать другие лодки, могли использовать что хочешь. И пытаться ломиться в тот корабль они могли. Но часть из этих людей могла, плавая, измениться, то есть обратиться к Богу в молитве. Они могли пожелать спастись, но фаза принести животное за себя они не могли сделать, потому что была вода, потому что они были в опасности. Что делать тогда с теми людьми, которые хотели спастись, но не могли просто физически это сделать? Вот для таких людей, возможно, появился такой вот в истории случай, когда они были собраны в одном месте, куда пришел Христос, чтобы проповедовать им спасение. Почему спасение? Мы когда в 1 Петра проходим, то там есть одно интересное место, продолжающее это, вот это то, что я читал, продолжающее место, с выводом. 1 Петра, с 5 стиха, 6 стих – это то, что нам надо. Люди, которые плохо себя ведут в этом мире, дадут ответ имеющему вскоре судить живых и мертвых. Ибо для того и мертвым было благовествуемо, чтобы они, подвергшись суду по человеку плотью, жили по Богу духом. То есть они по человеку подверглись осуждению, они умерли, потому что их накрыла вода. Но поскольку они обратились, но за себя не могли принести жертву животное, чтобы было прощение, покрытие, то в этом случае они в этом вопросе спасения, они зависли. И они нуждались в том, чтобы к ним была обращена добрая весть, благовестие. Поэтому Иисус Христос, сойдя в темницу, духом, которые собрались в той темнице, непокорного дни Ноя, Он им проповедовал, а дальше Петр говорит, благовествовал, чтобы они, подвергшись суду по человеку плотью, потому что они утонули, они жили по Богу духом. То есть это единственный случай, такой непростой. Мы не можем до конца понять суть этого, мы только в вечности об этом узнаем. Но мы можем только сказать о том, что у Бога не бывает таких вот моментов, когда Он не знает, что делать. То есть есть определенная какая-то программа, которую мы должны проходить, чтобы выполнить то, что, как говорится в Писании, в 11 главе Евреям, чем мы можем угодить Богу. Богу невозможно угодить без чего? Без веры. Потому что надо, чтобы человек веровал, что Он есть, и ищущим воздает. Это нам сейчас так говорится, и тогда тоже это правило работало. Но что делать с теми людьми, которые начали, но не закончили? У Бога может быть вот такой вариант. Необычный, нестандартный, который являлся на самом деле исключением из общего правила. Но он показывает как раз то, что у Бога не бывает случайных смертей. У Бога не бывает такого, что человек хотел покаяться и не покаялся, не было возможности. У Бога не бывает такого, что человека забрали до того, как он бы мог покаяться. То есть у Бога вот эти все вопросы сочтены, люди опознаны, и если у них есть решение оправдаться перед Богом, Он найдет возможности, как это сделать. Надо только это захотеть. И пусть Бог нас в этом деле благословит. Вот в чем? Чтобы мы понимали, что у Бога нет безысходных ситуаций. Он знает, когда человека забрать, Он знает, что ему сказать, чтобы он обратился, и Он знает, что пришло время для отхода человека, или он еще поживет. Это все во власти Бога. И мы с этим можем только согласиться. И 1 Петра нам точно об этом рассказывает, что если надо, то и даже вот такое решение могло бы быть от Бога. Но это было однажды, сейчас это не работает. Поэтому этот пример просто говорит о том, что насколько у Бога все рассчитано и решается. Даже самые сложные вопросы, связанные со спасением. Аминь. Мы ожидаем от вас вопросов. Звертайтеся. Саме